Здравствуйте, мои подписчики, здравствуйте, гости моего канала. Благодарю вас за комментарии, за лайки, за подписки. Давайте с вами посмотрим, что стучит. Такой расклад. Гремит. Что на пороге. И чем сердце успокоится. Что стучит? Стучат добрые вести, причем вести получите издалека. То, что вы потеряли в свое время. У кого-то были трудности и болезни, причем такие достаточно тяжелые. Вы получите прекрасные новости, что здесь идет либо полное выздоровление, и к вам вернется то, что было у вас украдено. Гремит. Что гремит? Ссора какая-то у вас будет с человеком, с которым были хорошие, крепкие отношения. Возможно, у кого-то был брак, но не факт. Это просто будет ссора. Возможно, даже ссора будет какая-то на работе. Так что отнеситесь к этому более лояльно, чтобы здесь не нервничать и не потерять свое здоровье. Что на пороге? Ой, на пороге у вас прекраснейшие новости. Вы получите, знаете, новости о том, над чем вы так долго работали. Здесь прям будет удачный исход дела. То есть здесь именно судьба на вашей стороне. И вот те ваши усилия вам принесут обалденные плоды и результаты. И чем сердце успокоится. Из вашей жизни уходят несчастные случаи. Это может быть и обманы, и ловушки, и те люди, которые вас предавали и обманывали. Уходит все это из вашей жизни. Ваше сердце успокоится, то, что вы сможете заново доверять людям, а нечестные, хитрые и обманщики из вашей жизни уходят. Благодарю вас, пишите комментарии, ставьте лайки, подписывайтесь на мои каналы.